прямом эфире новости Татарстана в субботу. Здравствуйте. В студии Даяна Саитова. И вначале коротко о главных темах выпуска. Наградили лучших, поздравили всех. Как альметьевцы отпраздновали День нефтяника Филюза Хамидуллина. О том, что сделано и что еще предстоит. Это сложная задача, но для этого мы и есть решать сложные задачи. О чем говорили на встрече с Рустамом Миннихановым, увидел Дмитрий Аренин. Больше 60 км в час на доске по воде. С этапа Кубка мира по мотосерфингу. Салават Мухаммадуллин. Настоящее историческое событие в центре Казани. Это ручной труд, очень тяжелый, очень кропотливый. Рецепт самого огромного национального лакомства знает Наталья Мезина. Татарстан сегодня получил цветной подарок из Канады. Татары из Монреаля, как и обещали, окрасили Ниагарский водопад в цвета татарстанского флага. Так они поздравили нашу республику с днем рождения. Инициатор идеи – местный татарин Марат Салахутдинов. Флаг Татарстана на Ниагарском водопаде можно было наблюдать в течение 15 минут. Посмотреть на это здесь собрались более 50 татар. Говорят, их сердца всегда с исторической родиной. Представители одной из самых престижных и уважаемых профессий в стране празднуют сегодня свой профессиональный праздник. На календаре – День нефтяника. Поздравить их в Альметьевск приехал президент Рустам Минниханов. В городе развернулись масштабные народные гуляния. С чем нефтяники подошли к этой дате – Филюза Хамидуллина. Аккуратно, без травм, начинается сезон. Для юных хоккеистов клуба «Нефтяник» этот сезон особенный. Теперь заниматься будут в новом центре. Ранис Софиуллин в хоккее 8 лет. Бросковая зона, 2 ледовые площадки, современное оборудование. Говорит, о таком раньше и мечтать не могли. Для нас даны все условия, нам нужно только работать. Перед строительством изучили опыт клуба в Санкт-Петербурге. Теперь это самый современный центр республики. Посмотрел и оценил новый объект Рустам Минниханов. Я не видела нигде такого в мире, то, что сейчас сделали здесь. 900 миллионов рублей. Проект финансировала Татнефть. Это большой подарок альметьевцам ко дню нефтяников и города. Не только подарки, но и сам праздник сегодня грандиозный. На первых рядах первопроходцы и ветераны отрасли. Сегодня очень современный, и с каждым днем это все более и более совершенствуется это оборудование. Ваш профессионализм, мастерство, энергия приумножают, обеспечивают сегодняшний успех компании. Фаннур Ахмадиев приехал из Бавлов. Оператором по добыче нефти начал работать с 17 лет из династии нефтяников. Их общий трудовой стаж больше века. Сегодня он стал заслуженным нефтяником республики. У меня отец работал 36 лет. Очень рад получить такую награду почетную. Трудно переоценить огромный вклад нефтяников и газовиков Татарстана в развитии отечественной нефтегазовой промышленности. Более 75 лет наша республика является одним из основных нефтедобывающих регионов России. Парад трудовых коллективов – это то, что настоящее альметьевское. На первых рядах ведут макеты первых нефтяных качалок и самых современных установок. Ленина заполнен до отказа. Такой праздник нефтяники не пропускают. Очень красиво, все продумано, великолепно. Акробаты на шесте, канатоходцы из Москвы, тростниковые куклы-марионетки от уличного театра. Здесь и концертная площадка. Рустам Минниханов не удержался и присоединился к музыкантам, играющим на африканских барабанах. На празднике каждый нашел свое, равнодушных не было. Оригинально, и на самом деле впервые такое наблюдаешь в наших небольших городишках. Ну ладно, скажи, все красиво, очень красиво, все ярко. День нефтяников давно стал всенародно любимым праздником. Кто умеет работать и отдыхает хорошо. Филюза Хамидуллина, Ирик Хабибуллин, ТНВ, Альметьевск. Переместимся в Чистополь. Рустам Минниханов посетил новый досугово-развивающий центр «Камали». Здесь дают новые знания и навыки как детям, так и взрослым. Это театральное искусство, робототехника, IT-технологии, ораторское мастерство и иностранные языки. Для президента провели экскурсию и рассказали об особенностях работы семейного центра. Сейчас мы вам продемонстрируем, как роботы дерутся
С собой. Бокс. Бокс. Давай, бокс. Кто победит? Давай. Игра длится до 4 очков. Неделя до выборов депутатов Госсовета. Сегодня член Бюро Высшего Совета «Единой России» Рустам Минниханов встретился с кандидатами-единороссами. Здесь подвели предварительные итоги избирательной кампании и наметили новый план работ. Главное, как отметил президент, после 8 сентября максимально сконцентрироваться на наказах избирателей. Вся работа должна быть направлена на улучшение благосостояния каждого татарстанца и успешное развитие республики. Член Бюро Высшего Совета Всероссийской политической партии «Единая Россия» Рустам Нургалиевич Минниханов. Вместе с Рустамом Миннихановым, без президиума, без трибун, лицом к лицу, плотным кругом в 3 ряда, единороссы открыто и живо обсуждали, что сделано и, главное, что впереди. Рустам Минниханов сразу задал главный вектор разговора. Нужно больше встречаться с людьми и решать их проблемы. Мы партия власти. Мы сегодня представляем власть на территории республики. Мы не должны говорить только о том, какие мы молодцы. Вот здесь дорогу построили, здесь ФАП сделали, здесь там клуб отремонтировали. Надо брать те проблемы, которые есть, и говорить, вот как мы будем решать эту проблему. В этом наша сила. Президент позитивно оценил инициативы единороссов. По районам поехали мобильные поликлиники и мобильные приемные. Заработал проект «Мой депутат», по которому каждый житель республики может созвониться с партийцами и задать им свой вопрос. Я прям в шоке. Да, ну как в шоке? У нас работает... По голосу-то я чувствую, что это вы. Да? Да. А я чувствую, что это вы. На сегодня собрали уже более 12 тысяч наказов. Вообще поставлена задача дойти до каждого избирателя. Встречи были живые, дискуссионные, но заканчивались всегда тем, что в целом мы достигали своей цели. Мобильные приемные, Рустам Нургалиевич, партии, вот мы сейчас на входе вам показали, отработали более 500 точек дислокации в городах и районах нашей республики. Еще один масштабный проект, инициированный единороссами и поддержанный президентом, благоустройство дворов по новым стандартам. Это еще один повод встретиться с жителями и по максимуму выслушать их пожелания. Сейчас встречи продолжаются. Таких встреч уже прошло более 700. В ближайшие годы в порядок придут абсолютно все дворы. На это выделят 50 миллиардов рублей. Эту тему продавили. Столько дворов привести в порядок – это сложная задача. Но для этого мы и есть решать сложные задачи. Вот я смотрю на всех глав, они целиком, полностью настроены, значит, как бы засучить рукава и вперед. Большая работа развернулась и по нацпроектам. Здесь, как отметил президент, важен не процесс, а результат, чтобы люди на себе ощутили позитивные перемены. Больше разговаривать с людьми и не бояться критики, напутствовал президент. У нас очень много еще дворов, очень много дорог, очень много экологических проблем. Но дайте нам возможность привести все это в порядок. Надо уметь разговаривать с людьми, надо находить общие интересы, общие компромиссы. Если вас где-то покритиковали, не надо это. Сүзге он сүзе етіп түгел. Воспринимайте критику. Рустам Минниханов еще раз вернулся к наказам жителей республики. Мы каждый раз, после каждых выборов, все те напутствия, наказы, пожелания, мы их как бы перерабатываем и... Ведь если вы возьмите вот все эти 40 программ, которые у нас есть, они все базируются на тех встречах, на тех просьбах, которые были. По итогам все наказы обобщат и представят президенту. Он ждет предложений от единороссов. Вдохновляюще в зале восприняли слова президента о работе большой команды. То, что сегодня в республике есть динамика, вот мы чемпионат мира провели, да, нам доверили чемпионат мира. Значит, президент дал высокую оценку. Созданы были все условия для честной, справедливой борьбы. Спасибо Татарстану, спасибо Казани. Разве это было бы возможно, если бы не было такой сильной команды? Всегда работаем в республике общекомандно. И оно дает свои результаты. Он отметил, в республике важно обеспечить единство политических сил и власти. Кандидат единороссы – это команда президента, которую он поддерживает и на которую опирается. Убедительная победа – это доверие к
к партии власти, доверие к вам, доверие ко мне, доверие правительству. Поэтому эта работа не только вот персоны или те, кто занимается, это общая наша работа. А вот как сами единороссы, кандидаты в депутаты Госсовета, оценили сегодняшнюю встречу. Как Рустам Нургалиевич сказал, главный результат и главная, наверное, командная работа. Он главное сказал, не бойтесь критики, критика она полезна. Чтобы люди нас понимали, нам надо быть попроще, выходить к ним и на их языке общаться. Нам важно не быть контролирующим органом, да, а нам действительно важно быть тем мостиком, который является именно коммуникацией между жителями нашей республики и непосредственно органами власти. Как заявляют в «Единой России», выборы 8 сентября – это больше, чем выборы. Это, по сути, оценка работы, что была в республике все последние годы. При этом после выборов все не закончится, а вся работа как раз только начнется. Самое главное – вот оно не должно, вот после 8 числа, Аллах ашкар, васадаябят, рахмат сизга, еще на этом. То, что ты говорил, то, что ты делал, ты должен эту работу даже усилить. Дмитрий Айригин, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань. На финишной прямой и другие партии. КПРФ сконцентрирована на активную агитацию. Раздают на улицах листовки, плакаты, развешивают баннеры. Также участвуют в дебатах и готовят новый ролик для ТВ. Прежде всего, конечно, во дворах. Это самый правильный формат. То есть идти там, где люди. Плюс к нам многие обращаются, если какая-то проблема. Мы туда на место выезжаем. Татарстанские коммунисты России продолжают вести традиционную штабную работу. Общаются с татарстанцами, собирают идеи, выступают в теле- и радиоэфирах. Особое внимание и распространение агитматериалов. Коммунисты подготовили очередной выпуск своей газеты. У нас внутренние мероприятия, у нас идет помощь товарищам, которые работают на выборах в других регионах, непосредственно консультации, допустим, с Сахалинской областью, мы очень тесно сотрудничаем, с Кировской областью. Вот такая работа. Партия либерал-демократов на завершающем этапе предвыборной кампании. Календари и газеты партии, доставленные из Москвы, уже направлены во все районы республики. По словам руководителя регионального ЛДПР Марселя Габдрахманова, у этой кампании есть и сложности. Активисты, да, потом штабы там наших кандидатов раздают вот и расклеивают все эти агитационные материалы. Встречаются с людьми во дворах, в школах, там, где что положено. Но только один есть нюанс, потому что если сделать какое-то помещение, все время надо платить. Видите, у нас рыночные отношения. Теперь о других новостях. В республике в разгаре жатва. Убрали более 900 гектаров посевных площадей. В закромах уже 3 миллиона тонн зерна нового урожая. Об этом сегодня сообщил глава Минсельхоза. Средняя урожайность 30 центнеров с гектара. Параллельно приступили к уборке сахарной свеклы. Рустам Минниханов призвал аграриев ускорить темпы уборки и максимально использовать погожие дни. То, что уже вырастили, много потерь, конечно, это будет не очень хорошо. Поэтому в темпе вот эту работу надо организовывать. В Советском районе Казани сегодня масштабно сажали деревья. Эту высадку в городе называют компенсационной. Молодые клены появляются на месте вырубленных при ремонте и строительстве социальных объектов. Так, 250 саженцев сегодня появились возле 93-й гимназии. Здесь же посеяли газон на территории 3500 квадратных метров. Такая работа будет продолжена вплоть до морозов. Брали старые, сломанные, уже умершие деревья. Много валялось уже поваленных деревьев. То есть через них даже пробраться тут было невозможно. И на смену им было высажено вот пока 250 деревьев на данном участке. И планируется по улице еще высадить там порядка, по-моему, 500 деревьев еще. 60 км в час на одной доске и по воде. Сегодня Казань приняла этап Кубка мира ЮАМ по мотосерфингу. На соревнования приехали больше 50 спортсменов из 12 стран. Как устоять на воде? Салават Мухаммадуллин. Мотоспорт, серфинг и горнолыжный спуск. Также серферы, можно сказать, занимаются сразу 3 видами спорта одновременно. Сложности добавляет и общий старт. Без падений не обходится.
казалось бы, обычная доска, скорее похожая на доску для сноуборда, на самом деле развивает скорость до 63 км в час. Для этого здесь стоит специальный моторчик, ну а весит все это всего лишь 19 килограммов. А потому справляются с ней и девушки, у них отдельный зачет. Директор гонок живет на той же улице, где и я, и как-то он сказал, что нужна девушка, которая попробует себя в мотосерфинге. И я сразу сказала, я. Мой отец всегда хотел мальчика, и поэтому я всегда занималась то хоккеем, то футболом, вот теперь серф. Кстати, тоже в этот вид спорта из хоккея, правда уже мирового уровня из НХЛ, пришел Петр Пруха. Говорит, здесь безопаснее. У меня были травмы и нужно было беречь себя, но без спорта я не мог остаться. Вот выбрал мотосерфинг и наслаждаюсь этим. На Кубке мира больше 50 спортсменов из 12 стран. Среди них есть и россияне. Одна из самых длинных трасс вообще до соревнования, где-то 500 метров, по-моему, в длину. То есть ты там за 10 кругов это 5 километров проходишь, а с учетом, что тебе постоянно надо поворачивать, сесть, присесть, то огромная физическая нагрузка. Увидеть в деле джет-серферов можно и завтра. Нас ждет финал казанского этапа Кубка мира. Заезды весь день. Вход свободный. Салават Ахмадуллин, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань. Об отце советского фигурного катания, муже царицы Тамары и наставнике профессора Мишина, об Игоре Москвине. Большое интервью читайте в интернет-газете «Реальное время». Если движение – это жизнь, то изящные движения, которые в эти дни показывают в Казанском центре гимнастики, уже спорт. Здесь проходит этап Кубка мира по художественной гимнастике. Приехали участницы из 34 стран, среди них и именитые сестры Аверины. Рамиль Шайдуллина о красивом виде спорта. Каждый правильный прием плюс балл, ошибка минус несколько. Но не для сестер Авериных. На мировом чемпионате гимнасток поддерживают поклонники из родного Заволжья. Несмотря на маленький городок, у всех детей есть шанс вырасти, показать свои результаты. Поэтому болеем, гордимся. Россия непобедимая, Аверин непобедимая. Они всегда первые или вторые. Сестры – главные кандидатки на участие в летней Олимпиаде в Токио. Это может решиться уже через 2 недели, поэтому поддержка как никогда важна. Это очень мило, что они возят с собой плакат, еще и приезжают в Казань, чтобы нас поддержать. И я думаю, это даже сказывается на выступлениях, потому что чувствуется их поддержка, и спасибо им большое. В центре гимнастики спортсменки из 34 стран мира. Они выступают с обручами, лентами, мячами и булавами. Кроме того, что это зрелищно, но и обязательно для выступления. Вот те самые снаряды, булавы, которые при взгляде со стороны кажутся практически невесомыми. На самом деле вес в них есть почти 150 граммов. Зрелищному и престижному турниру придется покинуть Казань. Это подтвердили и организаторы, но с одной оговоркой. Кубок мира у нас переезжает всего на 1 год, на следующий, на Олимпийский, а затем вновь возвращается в Казань. Переезд связан с предстоящей Олимпиадой. В следующем году турнир проведут в Москве. Рамиль Шайдуллин, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Настоящее историческое событие в центре Казани. Сотни горожан сегодня стали свидетелями самого большого толкыш-келеве в мире. Шедевры высотой 1 метр татарстанские кондитеры готовили 2 дня и 2 ночи. Метр в высоту и диаметром 45 сантиметров. Такую рекордную толкыш-келеве приготовили впервые в мире. Руками татарстанских кондитеров сегодня в центре Казани писалась новая история. Лилии Байкеевой 67. Вот уже 30 лет кулинарии для нее не хлопоты, а дело всей жизни. Однако приготовить гигантскую толкыш-келеве из 4200 маленьких – задача не из легких. Это ручной труд, очень тяжелый, очень кропотливый. Вот тот большой келеве очень тяжело далось нам, очень тяжело, потому что масса разная. Я и ученикам давала, и они тянули, и я сама тянула, и альбя готовить надо, и массу кипятить надо. Не успевали. Национальный шедевр готовили 2 дня. Мед, сахар, масло, мука и вода превращаются в невесомые сладкие нити и укладываются в пирамидки. Все прям по рецепту получилось. Приготовить национальное лакомство непростая задача, а вот достать рекордный толкыш-келеве еще сложнее. Теперь дело за гостями. Смогут ли они побить рекорд по поеданию сложнейшего десерта? Очень вкусные блюда, сладости, удивительно вкусные. У вас очень необычные национальные блюда. Очень сладко, но вкусно.
Гигантский талкыш келеве войдет в мировую книгу рекордов Гиннесса, а 500 гостей смогли попробовать лакомство. Наталья Мезина, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. Все репортажи этого выпуска можно увидеть на сайте нашей телекомпании, а также на канале YouTube. А сейчас самое интересное в интернете за неделю увидите в традиционной субботней рубрике «В сети». Я же с вами прощаюсь. Всего доброго. Всем привет! Последний день августа, последняя суббота этого яркого, но немного холодного лета. Еще вчера вся республика праздновала свой праздник вот с такими лицами. А уже завтра, 1 сентября, все пойдут в школу, и мы увидим чуть менее веселые лица. Но это не повод грустить. Это рубрика «В сети». Начнем. Вы когда-нибудь были в космосе? Нет? А вот татарский Чак-Чак уже был. Находчивый бизнесмен решил, что космос – это отличный рынок для сбыта товара. Но вот только один вопрос. Кому он его там хотел продать? Непонятно. 5, 4, Татарстан супергуд! 2, 1. Чак-Чак улетел в открытый космос, но обещал вернуться. И действительно, на высоте 30 километров лопнули шары, и Чак-Чак вернулся на свою родину, так и не найдя потребителей в космосе. Но, думаю, они там все-таки учуяли аромат Чак-Чака. Так что скоро ждем гостей из космоса на Чак-Чак с чаем. А наш следующий герой, видимо, уже много Чак-Чака съел и стал настоящим батыром. Один голыми руками толкнул троллейбус. Чтобы вы понимали, он весит больше 10 тонн. Не знаю, что он кушает по утрам, но мне это срочно нужно. На этой неделе завершился WorldSkills. Было очень много интересного. Например, небезызвестный Александр Гудков вместе с нашими заводчанами научил всех проводить рабочую зарядку. Давай активнее, я слежу. Встаем из-за стола. Давай. Так что, друзья, запоминаем движение и на работе повторяем. Итак, все вместе. Раз, два. Молодцы. На закрытие WorldSkills приезжал Владимир Путин. Несмотря на это, пробок в городе не было. Дороги не перекрывали. Если город не перекрыли, то вот одна из дорог вне города была перекрыта очень интересными персонажами. Ходят слухи, что этот водитель до сих пор там стоит и ждет, пока все пройдут. А сейчас наша традиционная рубрика «В сети» с президентом. Рустам Минниханов с участниками церемонии закрытия WorldSkills. Затем отправился по городам республики. Сначала детский сад Сабантуи в Набережных Челнах. Далее молодежная акция «Автобус 1430» в Нижнекамске. Сообщил всем, что Россия на WorldSkills в общем зачете заняла 2-е место. Молодцы. А далее День республики. Тут у нас и стихи. И песни. И даже мемы. Так что, друзья, еще раз всех с прошедшим Днем Республики. Ура! Рубрика «Из мира животных». Собачка из Бангкока уже покорила весь интернет. После этих кадров сразу возникает чувство жалости и сострадания к этой собачке. Поэтому уже много людей водили эту собаку к ветеринарам, и все они говорили, что она здорова. И не ошибались. Собака у нас это очень хорошая актриса, как оказалось. И Оскар за лучшую актерскую игру вручается этому псу. Браво! День республики – это еще и День Казани. Специально ко дню рождения города Яндекс составил топ запросов россиян про нашу столицу. И вот что спрашивают. На первом месте, где находится Казань. Вторую строчку занимает, что привезти из Казани. Это, думаю, самый важный вопрос. И замыкает тройку Казань-Пас. Какой вокзал? Так что, друзья, ответы на эти 3 вопроса вы должны знать наизусть.
На этом сегодня все. Пишите, присылайте свои новости, фото и видео. Короче говоря, будьте в сети. Пока! Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». Татнефть поздравляет всех нефтяников с профессиональным праздником. Наша благодарность ветеранам, стоявшим у истоков становления нефтяной промышленности, сегодняшнему поколению тружеников компании и всем, кто вносит достойный вклад в развитие отрасли. Желаем здоровья, новых достижений в труде, стабильности и благополучия в жизни. Новый год в своей квартире в жилом комплексе «Солнечный город», Казань, 222 55 00. Здравствуйте! Встречаем сентябрь. Вместе с ним и тепло. Осень с первых дней порадует малооблачной и сухой погодой. Об этом позже. Давно мечтаете о новом шкаф-купе? Хотите качественно, в срок, да еще и со скидкой 20%? Тогда звоните в Данил Мастер, 2-167-166. Адрес Восстание 23. Лучший протез – тот, что в упаковке. Говорит Оксана Кузина, автор безоперационной технологии лечения суставов. Своим пациентам мы не рекомендуем соглашаться на сложное хирургическое вмешательство. С помощью передовых технологий, без операции, мы готовы восстановить родной сустав. Приходите в Доктор Ост. Убедитесь, что вернуться к полноценной жизни без боли и ограничений в движениях можно в любом возрасте. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост» – лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 10 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 10 тысяч операций. По данным сервиса Яндекс.Погода, 1 сентября температуры по Татарстану станут выше. На юго-востоке, в Бугульме, Бавлы, Азнакаево переменная облачность, без осадков и 14 градусов выше нуля. На северо-востоке, в Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге стало теплее. Тут плюс 16. На севере Татарстана, Менделинске, Агрызе, Менделеевске местами возможен небольшой дождь, около 16 тепла. На северо-западе, в Варске, в Кукмаре, Балтаси столбики термометров покажут плюс 18, тут без осадков. На юго-западе, в Болгаре, в Буинске, Дрожжаном еще теплее, плюс 19, переменная облачность. В центральных районах, в Чистополе, Альметьевске, Мамадыше синоптики осадков не обещают, плюс 15-17. В последующие дни теплая погода без осадков сохранится. Спонсор показа ПАО «Акбарсбанк». Акбарсбанк – универсальный банк, оказывающий все основные виды банковских операций на рынке финансовых услуг, как для частных, так и для корпоративных клиентов. Акбарсбанк – банк для вашей жизни. Это успокаивающая терапия вместе с Акбарсбанком. Примите удобное положение и расслабьтесь. Процентная ставка на потребительские кредиты со страховкой 10,9%. Не от 10,9%, а ровно 10,9%. Если вы не клиент банка, тоже 10,9%. Ни больше, ни меньше. На этом все. Еще увидимся. Мечтается о двухкомнатной за 3 миллиона 100 тысяч рублей? Зеленый свет мечтам в жилом комплексе «Грин» от ЮЭТ. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе Казани. Звоните 233 03 03. Жилой комплекс «Грин» – это свежий воздух и речка рядом. Это 5 минут до остановки Академии правосудия в Советском районе. Это квартиры в сданном и строящимся домах по выгодным ценам. Звоните в ЮЭТ 233 03 03. 1 сентября в Казани переменная облачность без осадков. Днем 18-20 градусов. Ветер юго-восточный, слабый. Атмосферное давление 755 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 60%. В магнитном поле Земли без заметных возмущений.
Спонсор показа «Аквапарк Барионикс» на Гафури 46. Для вас комфортная детская зона, удобные раздевалки и автоматический подъемник кругов. Максимум отдыха по доступной цене. Аквапарк Барионикс – это отдых для всей семьи. Здесь комфортная детская зона. Здесь не нужно таскать руки на себе. Здесь не нужно стоять в очередях. И все это по доступной цене. Аквапарк Барионикс на Гафури 46.